Вітаю вас, шановні телеглядачі. Можливість бачити навколишній світ один з найцінніших дарунків природи. Але, на жаль, не завжди ми маємо можливість бачити добре. Існує багато очних захворювань, які загрожують не тільки частковою, а й навіть повною втратою зору, без можливості його відновлення. Для того, щоб такого не сталося, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям і постійно перевіряти зір, звертаючись до кваліфікованих фахівців. Можливість для цього сьогодні є у багатьох українців, адже відразу в семи містах України працюють медичні центри Новий зір. Однією з найбільших в Європі офтальмологічних мереж клінік, що спеціалізуються на мікрохірургії ока. Вже понад 14 років дарують людям можливість бачити навколишній світ лікарі всеукраїнської мережі офтальмохірургічних клінік Новий зір. За цей час було проведено більше 70 тисяч операцій з відновлення зору. Відкрили сучасні офтальмологічні центри мережі «Новий зір у семи містах України Києві, Харкові, Дніпропетровську, Хмельницькому, Черкасах, Сумах та Кривому Розі. Тисячі мешканців нашої держави щоденно мають можливість отримати якісні офтальмологічні послуги європейського рівня за доступними українськими цінами. В клініках новий зір ведуть прийом, оперують та консультують відразу 9 кандидатів медичних наук. Катаракти та глаукома, короткозорість та далекозорість, дитячі офтальмологічні захворювання та захворювання сітківки. Це далеко не повний перелік вад із зором, з якими допоможуть впоратися фахівці клінік Новий зір. Сучасне медичне обладнання від кращих світових виробників Європи, Америки та Японії, помножене на багаторічний досвід лікарів офтальмологів дозволяє клінікам новий зір успішно вирішувати навіть найскладніші випадки очних захворювань. Дарувати можливість бачити тим людям, для яких новий зір став останньою надією на порятунок найціннішого дарунку природу зору? Отже, звертаючись за допомогою до справжніх професіоналів кліник Новий зір, кожен пацієнт обирає дійсно унікальне поєднання якості, надійності та ціни. А я з радістю вітаю в нашій студії головного лікаря мережі кліник новий зір, відомого українського офтальмахірурга кандидата медичних наук Георгія Яковича Пархоменко. Вітаю вас, шановний. Кожного року ваша мережа клінік поповнюється новим медичним центром. У 2009 році це була клініка у Сумах. У 2010 році клініка у Харкові. У одинадцятому центр безопераційного відновлення зору у Києві. До речі, це друга ваша клініка у Києві. А в 2012 році відкрилась клініка у Кривому Розі, друга у Дніпропетровській області. Це дійсно вражаюча динаміка розвитку. На самом деле я хотел бы добавить, появилась еще клиника в Объединенных Арабских Эмиратах, это представительство, пока это проект, скажем так, пилотный, мы ведем там, проводим минимальные амбулаторные вмешательства и прием, но планируем, что туда будут приезжать наши хирурги и клиника будет расширяться. Скажите, будь ласка, а відрізняються клиники мережи Новый Зир по обладнанию або медичному персоналу? Все клиники, все филиалы оснащены примерно одинаково. И это включает в себя возможность общей диагностики и возможность лечения всех заболеваний, начиная с детской офтальмологии и заканчивая сложными вмешательствами на стекловидном теле, так называемой витриоретинальной хирургии. Э, та аппаратура, которая является уникальной, мы пошли по пути давно известному. Мы эту аппаратуру транспортируем по Украине. По определенному графику она появляется в каждом филиале и, соответственно, для каждого э, жителя данного региона появляется возможность такую операцию выполнить непосредственно у себя на дому и получить квалифицированную помощь и никуда не ездить и затем наблюдаться в послеоперационном периоде опять-таки у себя дома и здесь нет такой проблемы как заезжие гастролеры которые отбеливают зубы а потом сыпется вся эмаль это по, по генри как вы помните Так, тобто людині, яка, наприклад, мешкає у Харкові або у Кривому Розі, не треба їхати до Києва, аби отримати там таку медичну послугу в новому Зірі. Все е, сьогодні можливо зробити в тому місці, де людина проживає і де працює клініка Новий зір. Ну, Україна достатньо компактна така страна, добре розположена, тим більше літають самоліти во всі міста. І наші спеціалісти, які виконують такі операції, вони буквально в течение часу або двох можуть оказатися в будь-якому уголці нашої родини. и оказать там ту помощь необходимую. Ну вот в частности я на прошлой неделе оперировал в середине недели в Харькове, вернулся в Киев, э, сейчас вот в Днепропетровске в данный момент, э, прошлую пятницу в Одессе изучал новые операции в институте Филатова знаменитом, и на следующей неделе в частности поеду э, в Хмельницк. То есть в принципе такие поездки они не влияют на качество хирургии, потому что они крайне короткие, но зато жителі е регіону можуть получать кваліфіковану допомогу, не виходячи, собственно говоря, із собственного города і быстро оказавшись в клініці. Георгій Якович, наскільки мені відомо, отахі Нового зору постійно приймають участь у міжнародних з'їздах офтальмологів. Яка практична користь від цього і як сприймають фахівців Нового зору у світовій офтальмологічній спільноті? Существует несколько ежегодных регулярных конгрессов. Это американский конгресс рефракционных катарактальных хирургов, это, в общем-то, львиная доля нашей деятельности, и европейский конгресс рефракционной катарактальной хирургии. Мы посещаем все эти конгрессы, они, конгрессы эти, собственно говоря, состоят из трех основных частей. Научная часть, это различные доклады, выставки, на которых ведущие производители, разработчики новой техники рассказывают о новейших изобретениях, которые уже разрешены к использованию в медицине и, соответственно, могут использоваться и в Украине тоже. И третья часть – это культурная. То есть за эти годы, пока я занимаюсь такой активной деятельностью, я практически неоднократно уже побывал во всех европейских столицах и в большинстве крупных городов Соединенных Штатов. Скажите, бы, ласка, а, какие из останних световых разработок вы впровадили в свою медичную практику? Здесь две вещи, которые, в общем-то, позволяют гордиться и чувствовать себя на острие так скажем, атаки. Это, в первую очередь, фемтосекундный лазер. Фемтосекундный лазер, по сути, представляет офтальмохирургический лазер, который осуществляет разрезы на, в глубине тканей, то есть не разделяя поверхность. Для чего он используется? В первую очередь для хирургии катаракты. Это так называемая, можно так сказать, роботизированная хирургия катаракты. Лазер выполняет все надрезы, необходимые для проникновения в глаз с идеальной точностью, не отклоняясь ни на микрон в заданном меридиане. Конечно, контролирует все это врач-хирург, поэтому нельзя говорить, что здесь машина заменяет э, человека. Второй, он выполняет идеальные формы, круглый разрез в передней капсуле хрусталика для того, чтобы удалить его мутное содержимое. И третье, что делает лазер на настоящий момент, хотя техника постоянно совершенствуется, он дробит хрусталик на мелкие частички, которые хирургу нужно только, собственно говоря, аспирировать, то есть удалить из глаза и поставить на их место искусственный хрусталик. Что касается имплантации искусственного хрусталика, буквально недавно мы получили особое устройство для автоматической имплантации такого искусственного хрусталика. То есть можно сказать, что большую часть хирургии катаракты в настоящий момент в клиниках Новый Зир выполняет робот, но, естественно, под контролем человека. К сожалению, не все ситуации доступны для выполнения вот таким вот роботом. Иногда люди обращаются уже достаточно поздно за медицинской помощью, когда катаракта перезревает, когда хрусталик мутный. В этой ситуации робот помогает нам только частично, но тем не менее мы можем пользоваться его услугами для определенных этапов. Ну а дальше все свои опытные руки берет хирург, а опыта лечения перезрелых, зрелых катаракт нам не занимать, потому что на протяжении всей жизни мы, в общем-то, оперируем такие катаракты, которые по плотности своей там, превосходят камень. Что хотел бы я еще добавить у нас – появился впервые в Украине э, эксимерный лазер немецкого производителя амарис. Этот лазер позволяет с очень высоким качеством устранять не только близорукость, дальнозоркость, но и астигматизм высоких степеней. Это достигается благодаря тому, что лазер компенсирует э, особые моменты, которые возникают в процессе перехода человека в горизонтальное положение. вот как ни странно, но когда человек ложится горизонтально, положение глаз изменяется. А лазер это учитывает и, соответственно, убирает астигматизм по тем осям, которые, собственно говоря, были диагностированы в его нормальном положении. Тем самым нам удается сейчас убирать астигматизм 4 и 5 диоптрий. И если раньше мы от этого отказывались, то сейчас получаем прекрасные результаты, высокую остроту зрения. Если говорить об установке для фемтокатаракты, то мы получаем в ближайшее время софт, то есть программное обеспечение, которое позволит нам формировать поверхностный лоскут при операции ласик для коррекции близорукости, дальнозоркости и астигматизма, опять-таки без ножа. Это очень важный момент, и подавляющее большинство осложнений, которые характерны для эксимерлазерной коррекции, они возникают из-за того, что все, что делается ножом, соответственно, может иметь какие-то отклонения. Лоскут может быть толще, тоньше, не совсем правильной формы и так далее. Это встречается редко, но, к сожалению, иногда бывает. Если говорить про фемтосекундный лазер, то он позволяет сделать этот лоскут идеально, разрезая роговицу на глубине 90 микрон, испаряя всего-навсего 3 микрона, образуя плазму. И этот лоскут затем легко поднимается в операционный и позволяет сформировать просто идеальный разрез. Тем самым, внося новый качественный уровень вот в хирургию, эксимерлазерную, близорукости, дальнозоркости. Во всем мире это уже рутина, а в Украине это первый лазер, и мы очень гордимся, что он появляется в нашей клинике. То есть, возможно сказать, что это такая эксклюзивная позиция, самая клиника «Новый Зир» такого аппарата? Я надеюсь, что она будет доступна любому человеку в любой клинике, но в данный момент это так. А что касается специалистов, которые работают в клиниках «Новый Зир»? Как мы увидели из сюжета, оперуют и консультуют сразу 9 кандидатов медицинских наук. Да, это так. Я добавил бы здесь вот что, что, кроме того, что мы перевозим сложную аппаратуру, кроме того, что приезжают хирурги экстракласса, которым легко перемещаться между филиалами, на местах всегда, каждый день работают главные врачи, сотрудники клиник, которые имеют высшие категории, утвержденные Минздравом которые остепенены, это кандидаты медицинских наук. Безусловно, нашим руководителем и гордостью является член-корреспондент Академии наук и Академии медицинских наук профессор Николай Маркович Сергиенко, который консультирует в Киеве. При необходимости мы любого пациента, у которого возникают вопросы, мы можем проконсультировать у него. И вот это нахождение именно на месте и возможность получения квалифицированной помощи не только в течение рабочего дня, но и в любое время, и ночное после операции позволяет нам совершенно спокойно любой уровень хирургии проводить в любом филиале, потому что мы знаем, что наши специалисты смогут долечить таких пациентов и оказать им квалифицированную помощь. Это кандидат медицинских наук Максим Борисович Перекрестов, который работает в Сумме. Это кандидат медицинских наук Светлана Присяжная в Хмельницком. Это кандидат медицинских наук, великолепный хирург Лариса Николаевна Коваленко, которая возглавляет клинику в Днепропетровский. Это совершенно потрясающий хирург, которого вот мы увидим в сюжете рекордное время при хирургии катаракте показывает Андрей Владимирович Коваленко. Потому ми приглашаємо наші клініки, і нам не придеться краснеть ні за уровень оказаної допомоги, ні за послеоперационное лечение. Дійсно, сьогодні з'являється дуже досконала техніка, але звичайно вона не здатна повністю замінити майстерність досвідченого хірурга, який робить свою роботу якісно і надійно. А ось наскільки швидко лікується катаракта, ми дізнаємось з наступного сюжету. Харківській клініці «Новий зір» була проведена рекордно швидка операція з видалення катаракти. Вона тривала всього одну хвилину 56 секунд. Раніше таке досягнення в Україні не реєстрували. І от, може бути, вот цим днем ми хотіли показати нашим потенціальним пацієнтам, а взагалі жителям Харкова, що не потрібно сидіти і чекати чогось. Якщо пацієнт приходить в найпочатній стадії захворювання, то можна з найменшими втратами, з найвищим качеством метезаболівання і забитяню. Час проведення операції представник книги рекордів України вимірював разом з незалежним експертом, яка в свою чергу стежила за тим, щоб початок і кінець. Мы сегодня увидели прекрасную технику операции катаракты. И мы увидели не только классическую факоэмульсификацию в случае катаракты неосложненной но также увидели факоэмульсификацию в случае осложнений. И Андрей Владимирович прекрасно прооперировал этих больных. Мировой рекорд принадлежит японцу, который сделал подобную операцию за 1 минуту 29 секунд. В Украине врачи могут делать подобные операции, делать качественные хорошо. Посмотревши на мониторе 13 Операцій, могу сказати, що у цього Головний лікар клініки Андрій Коваленко в цей день прооперував 22 пацієнта. Це звичайна кількість операцій для досвідчених хірургів. Операція дуже вистрає, і ні грами, ніякої болі не відчуваєш. Сразу із стола встала і пішла, все нормально, все добре. Всі операції виконуються виполняються пацієнтів. Значить, буль менше часу тратиться, якщо операція складна. Конечно, нужно больше времени. Поэтому какого-то норматива временного в нашей клинике нет. Игорь Якович, я вражена. Одна минута 56 секунд. Неужели это такая простая операция? В опытных руках, безусловно, она выглядит простой. Но для того, чтобы получить такой результат и такое время, это годы упорных тренировок, огромного количества операций. Хирург должен работать над собой не только как специалист, но и поддерживать себя в прекрасной физической форме. Вот у нас многие пациенты там боятся оперироваться по понедельникам, предполагая, что хирург себе позволяет какие-то вольности там, в субботу и воскресенье, и в понедельник не готов собраться. На самом деле жизнь э, хорошего квалифицированного хирурга, нас сродни э, очень такому серьезному спортсмену. Это режим, диета, все время нужно следить за своим здоровьем для того, чтобы придя в операционную, выполнить операцию идеально. То есть вы не только рады следовать за здоровьем своим пациентам, но и следите за здоровьем сами. Да, безусловно. И на остаток, какие поради вы можете дать нашим глядачам, чтобы сохранить зир и завжди бачити хорошо? К сожалению, ничего нового я не скажу. Это то, чем я заканчиваю все свои выступления. Нужно ежегодное регулярное наблюдение. То есть квалифицированный осмотр с расширением зрачка, с использованием специальной аппаратуры и квалифицированного осмотра офтальмолога. Формально это дает определенную степень надежности. То есть, на год можно сказать, что человек не будет иметь неприятных сюрпризов. Через год это необходимо повторять. То есть диагнозы, которые пациенты устанавливают сами, к сожалению, я перестал видеть, теперь давайте что-то делать. Достаточно часто это уже не диагноз, это уже приговор. И ничего изменить нельзя. На самых ранних стадиях, если мы устанавливаем точный диагноз, существуют совершенно великолепные методы коррекции, лечения, которые позволяют человеку долгие годы прожить зрячим. И добавлю еще вот о чем. Сейчас появляются новые искусственные хрусталики. Практически каждый месяц появляются какие-то новинки, которые мы бы рекомендовали своим пациентам. В частности, это хрусталики, которые компенсируют высокие степени астигматизма. Это хрусталики, которые позволяют человеку видеть на разных расстояниях. Вблизи, вдали, на промежуточных расстояниях. Если операция была выполнена раньше и такая возможность у человека отсутствует, то опять-таки появились хрусталики, которые можно добавить сверху на тот хрусталик, который уже был имплантирован ранее, и получить возможность зрения на различных расстояниях, а также откорректировать астигматизм или неточности расчета, которые были сделаны. Дело в том, что когда только появились искусственные хрусталики, формально расчета искусственного хрусталика не было как такового. То есть всем ставили одинаковую диоптрийность, и попадание, соответственно, было загадочное. Но с каждым годом совершает, совершенствуются методики расчета, методики измерения, и появляются новые материалы, появляются новые возможности, появляются новые хрусталики. И весь диапазон этих средств мы тут же получаем у себя в клиниках и предлагаем любому пациенту, который обращается с подобными жалобами. То есть ранняя диагностика, профилактика из-за запорока здоровья очей, а если что-то трапилось, нужно обратиться по допомогу только до квалифицированных специалистов, которые сегодня имеют в своем арсенале такие современные методы для лечения очной патологии. Нечего добавить. Ну что ж, я дякую вам за цікаву розмову и бажаю и надалі дарувати людям радість нового зору.